Добрый вечер, уважаемые телезрители. В эфире информационная программа «На вид», в студии Футима Саидова. 9 апреля основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, с целью встречи с жителями, участия в торжествах по случаю праздника Навруз, ознакомления с социально-экономической ситуацией, ходом весенних сельскохозяйственных работ, планами и мерами созидания, открытия объектов различных сфер в честь празднования 35-летия государственной независимости прибыл в Сагдийскую область. 9 апреля основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, с целью встречи с жителями, участия в торжествах по случаю праздника Навруз, ознакомления социально-экономической ситуации, ходом весенних сельскохозяйственных работ, планами и мерами созидания, открытия объектов различных сфер в честь празднования 35-летия государственной независимости Республики Таджикистан, прибыл в Сагдийскую область. Ассаламу алейкум. مهر و محبتی سیختی دیوانه ما به شما فرزانه فرزندی زمان پیشوای شهرت افزایی وطن خوش آمدید مشعل افروزی هزاران انجمن خوش آمدید آشنا شد نور افزا سرزمینی سوختی ما نوری خورشیدی به قلب و جان و تن خوش آمدید مرحبا فرزانه فرزندی دیاری نامدار بر چمنزارانی سبزی تازه تولیدی بهار خوش آمدید پیشوای معظم ملت و سعودی باستان. В международном аэропорту Худжанда лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, встретили председатель Сагдийской области Раджабой Ахмадзода и другие официальные лица. 9 апреля основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, прибыл в Бабуджон, Гафуровский район Сагдийской области и сдал в эксплуатацию производственное предприятие общества с ограниченной ответственностью «Титан-8888». На новом промышленном предприятии площадью 1,5 гектара в основном производятся радиаторы, отопительное оборудование, котлы различного размера для бытовых нужд и прожекторы, а с вводом в эксплуатацию крупного производственного объекта 100 местных специалистов получили постоянную работу и хорошую зарплату. В будущем здесь численность персонала будет увеличена в общей сложности до 170 человек. В настоящее время средняя заработная плата составляет 2500 сомани. Предприятие общества с ограниченной ответственностью «Титан-8888» создано с целью содействия процессу комплексной реализации 4-й национальной цели – ускоренной индустриализации страны, промышленного развития, достойного приема 35-летия государственной независимости Республики Таджикистан с местными предпринимателями, братьями Таджибаевыми, на сумму более 25 миллионов сомани. Завод перерабатывает 500 тонн алюминиевых отходов в месяц и 6 тысяч тонн в год и производит из них готовую продукцию с использованием современных технологических линий, приобретенных у авторитетных компаний Китая, Турции и России. В настоящее время на предприятии производятся 2 вида отопительного оборудования, 3 вида осветительных приборов и более 20 видов бытовых котлов объемом от 2 до 300 литров с характерным дизайном и высоким качеством. На территории предприятия одновременно были построены и сданы в эксплуатацию 6 складов для хранения сырья и готовой продукции, а строительство административного здания, столовой на 80 посадочных мест и других вспомогательных сооружений позволит работникам осуществлять деятельность в благоприятных и лучших условиях. Следует отметить, что ранее спрос на этот вид товаров и продукции на внутреннем рынке полностью обеспечивался за счет импорта. После открытия данного предприятия возможно обеспечить более 50% потребностей внутреннего рынка радиаторным отоплением, котлами различного размера для бытовых нужд и осветительными приборами за счет собственной продукции. В ходе ознакомления с производственным процессом глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон, был проинформирован, что вторичное алюминиевое сырье поступает с территории республики и плавится в специальных печах, а процесс
выполнение работ, связанных с формированием, шлифовкой, покраской, сборкой и установкой отдельных деталей, а также упаковкой готовой продукции в отдельных цехах, осуществляется в соответствии с нормами и требованиями сегодняшнего времени. Лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, дал высокую оценку инициативам ответственных лиц по созданию такого современного промышленного предприятия и дал указание уделять особое внимание его качеству при производстве продукции. Было подчеркнуто, что основной целью учредителей общества с ограниченной ответственностью является повышение качества, снижение цен и удовлетворение потребностей клиентов, постепенно выход на рынок соседних стран и дальнего зарубежья. Ответственные лица предприятия намерены в будущем учитывать потребности населения, организации и учреждений страны, увеличить объем и ассортимент продукции, создать свои фирменные магазины в городах Душанбе, Худжанд, Бухтар и Харок. В это же время были разработаны планы по экспорту готовой продукции, отопительного оборудования, котлов и осветительных ламп за пределы страны. И в этом направлении были подписаны соглашения о сотрудничестве с рядом коммерческих компаний Российской Федерации и Азербайджанской Республики. Важным и своевременным шагом на пути развития отечественного производства, а также созданию новых рабочих мест был назван ввод в эксплуатацию промышленного предприятия общества с ограниченной ответственностью, которое является одним из первых в Таджикистане производителей радиаторов, отопительного оборудования, котлов различного размера для бытовых нужд и осветительных приборов. Сегодня основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, был в Гафуровском районе после сдачи в эксплуатацию производственного предприятия «Титан» 8888 в канун праздника Ид-аль-Фитр. В знак доброты и гуманности вручил подарки 80 сиротам. Вначале президент Республики Таджикистан, лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, пожелал подросткам-сиротам, которые собрались из городов Гулистон, Бустон и Бабаджан Гафуровского района Сагдийской области, крепкого здоровья, отличной учебы, достойного поведения. Глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон, подчеркнул, что с каждым годом возрастает внимание государства к обучению и воспитанию подрастающего поколения, особенно сирот и детей из малообеспеченных семей. Принимаются необходимые меры для создания им благоприятных условий для учебы, деятельности и самостоятельной жизни. Поэтапное укрепление деятельности образовательных учреждений для сирот и беспризорных позволило улучшить качество ухода, обучения и воспитания в них детей и подростков, находящихся под опекой государства и правительства страны, чтобы в будущем они выросли активными и полноправными членами общества. Действительно, радость сирот была безгранична, поскольку они лично получили из рук заботливого главы государства комплекты одежды, обуви, единовременную финансовую помощь и другие ценные подарки. Отрадно, что, следуя благотворительным действиям главы государства, уважаемого Эмомали Рахмона, сегодня организации, учреждения, предприниматели, торговцы, щедрые люди также проявляют заботу о сиротах и беспризорных детях и протягивают им руку помощи в преддверии всех праздников и торжеств. Основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, посетил город Бустон и в цехе по производству ванадия, дочернего предприятия гидрометаллургического производства, ознакомился с производственной линией после завершения работ по реконструкции и обновлению. Следует отметить, что простаивал с 80-х годов, и после долгого перерыва первая производственная линия цеха была полностью модернизирована в рамках реализации мер по развитию отрасли и налаживания производства экспортоориентированной продукции, запущено производство поливанадата аммония и патиоксия ванадия. Цех имеет возможность производить до 200 тонн продукции в год и предлагать ее на мировых рынках. Произведенная продукция имеет экспортное назначение, вывозится в Российскую Федерацию, европейские страны, Республику Узбекистан. Это считается первым опытом. Цех работает на основе импортного сырья, налажено сотрудничество с крупными предприятиями Российской Федерации и Республики Узбекистан по обеспечению доступности сырья. В ходе посещения было сообщено, что готовая продукция предприятия пользуется большим спросом, а ванадий широко используется для упрочнения состава металла, приданием устойчивости к чрезмерной жаре и холоду, а также производстве лакокрасочных изделий. Производственная линия цеха полностью модернизирована на основе отечественных технологий Российской Федерации с привлечением отечественных инвестиций, что обеспечивает высокое качество продукции в соответствии с требованиями мировых рынков. Для производства высококачественной продукции сырье проходит 10 этапов обработки, а затем в рамках действующих международных стандартов производится конечный продукт. Контроль его качества осуществляется с привлечением высококвалифицированных специалистов. Всего в производственном цехе трудоустроено 60 местных жителей, которые обеспечены хорошей зарплатой. Как было сообщено, на более поздних этапах реконструкции численность персонала будет увеличена до 150 человек. Кроме того, производственная мощность цеха будет еще выше с обновлением других производственных линий в последующие годы. Запуск производственной линии является продолжением
согласование мер по развитию отечественного производства, увеличение ассортимента промышленной продукции, производимой внутри страны, увеличение объема производства продукции экспортного назначения является результатом эффективной реализации планов годов развития промышленности. Здесь же президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, ознакомился с перспективами развития государственного унитарного предприятия Фулузоти Нодири Таджикистан. В ходе ознакомления сообщено, что в рамках указаний поручений лидера нации предприятие намерено поэтапно восстановить свою мощность и увеличить производство различной промышленной продукции. В частности, в будущем будет модернизирована и восстановлена другая часть цеха по производству ванади. Наряду с этим были представлены проект предприятия по очистке золота и серебра, проект предприятия по очистке земель и вторичной переработке промышленных отходов и проект своевременного логистического центра. Было отмечено, что уже начато строительство современного логистического центра. Согласно плану, в нем будут построены холодильная камера, склад, таможенная зона, зона упаковки, столовая, общежитие и другие необходимые объекты. Согласно плану, предприятие по очистке золота и серебра будет создано на основе новых технологий и методов обогащения, что будет способствовать привлечению местных мировых компаний к услугам по очистке металлов, организации новых партнерских отношений в сфере производства драгоценных металлов. Также строительство этого предприятия в будущем значительно укрепит позиции Таджикистана на мировом рынке драгоценных металлов. На сегодняшнем мероприятии также был представлен другой ассортимент продукции, который производится в производственных цехах Фулузоти Нодири Таджикистан. В частности, представлены ювелирные изделия, различные сувениры, нагрудные знаки, различные металлические формы, ковры ручной работы и швейные изделия. Следует отметить, что ГУП Фулузоти Нодири Таджикистан на основе указаний поручений лидера нации осуществляет работы по обновлению и реконструкции на всех своих подведомственных предприятиях. До сегодняшнего дня при непосредственном участии главы государства, уважаемого Эмомали Рахмона, сдано в эксплуатацию ювелирное предприятие «Зарисук» с 30 рабочими местами, швейный цех ГУП Фулузоти Нодири Таджикистан с 45 рабочими местами. В ходе открытия ознакомления с перспективой предприятия президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, поручил ответственным лицам в соответствии с планом провести работы по реконструкции и восстановлению других цехов государственного унитарного предприятия Фулузоти Нодири Таджикистан, наладить и усилить производство конкурентоспособной, импортозамещающей и ориентированной на экспорт продукции. 9 апреля в продолжении рабочей поездки в Сагдийскую область основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон в Урусском районе сдал в эксплуатацию дошкольное образовательное учреждение «Мусафо». Учреждение возведено в честь великого национального праздника 35-летия государственной независимости Республики Таджикистан по инициативе исполнительного органа государственной власти Бабаджан-Гафуровского района в современном дизайне с высоким качеством. Дошкольное образовательное учреждение «Сафо» состоит из 2 этажей, рассчитано на 120 детей. В современном учреждении обучением и воспитанием детей занимаются 30 воспитателей в 6 группах. Строительные работы в детском саду Мусафо начались в июне 2023 года. В них были трудоустроены более 50 местных жителей. Объект построен в течение 9 месяцев с использованием качественной отечественной продукции. Помимо учебных классов в учреждении есть столовая, спортивно-музыкальные залы, медицинские кабинеты и другие вспомогательные помещения. В ходе посещения воспитатели и дети выразили благодарность президенту Республики Таджикистан, уважаемому Эмомали Рахмону, за ценный подарок создания современных условий и возможностей. Во дворе учреждения будут построены беседки для отдыха и детская игровая площадка.
площадка, установлены современные осветительные приборы и посажены красочные цветы, которые придадут этому современному зданию новую красоту. Лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, ознакомившись с созданными условиями и возможностями, дал указание ответственным лицам внести достойный вклад в воспитание подрастающего поколения в духе патриотизма и самопознания, чтобы в будущем их воспитанники служили прогрессу Таджикистана. В селе Муссафо Бабаджан-Гафуровского района детский сад Муссафо оснащен всем необходимым оборудованием и школьными принадлежностями. Радость и ликование детей и воспитанников детского сада не имела границ, потому что они лично получили подарок из рук лидера нации, уважаемого Эмомали Рахмона. Теперь жители села Муссафо имеют возможность обеспечивать своих детей образованием и воспитанием в лучших условиях в рамках работы по благоустройству зиданию по инициативе исполнительного органа государственной власти Бабаджан-Гафуровского района заасфальтировано более 1300 метров дорог внутри села. Девятого апреля основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, в Бабаджан-Гафуровском районе Сагдийской области дал старт деятельности общества с ограниченной ответственностью «Мосир Пласт». Промышленный объект построен в рамках подготовки к празднованию 35-летия государственной независимости Республики Таджикистан и 4-й стратегической цели – ускоренная индустриализация страны с использованием новейших технологий. Производство развитых стран мира имеет производственную мощность от 20 до 60 миллионов единиц продукции в год. На первом этапе с использованием 3 технологических линий и 50 видов пресс-форм изготовлены одноразовые пластиковые контейнеры для сладостей, напитков, свежих плодов и сухофруктов, молочных пищевых продуктов. Около 50 человек после изучения тонкостей современного оборудования получили постоянную работу. Это первое предприятие в республике, которое полностью сосредоточило свою деятельность на производстве импортозамещающей продукции. Ранее этот вид продукции завозился в республику из-за рубежа. Согласно данным, из-за рубежа импортируется готовая пластиковая продукция на сумму около 175 миллионов долларов в год. Налаживание производства такого рода продукции будет способствовать снижению уровня зависимости внутреннего рынка от импортной продукции, а доходность и уровень жизни населения таким образом еще больше улучшится. Лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, в ходе ознакомления с условиями и возможностями предприятия оценил действия отечественных предпринимателей в направлении развития промышленной сферы как образцовый, подчеркнул, что в рамках программы ускоренной индустриализации Республики Таджикистан и благоприятного предпринимательского и инвестиционного климата необходимо увеличить количество таких производственных предприятий в стране. Это является важным способом увеличения объема производства продукции и обеспечения жителей рабочими местами. Здесь же президенту Республики Таджикистан, лидеру нации, уважаемому Эмомали Рахмону, были представлены образцы продукции вновь созданного предприятия «Мосир Пласт» и других промышленных предприятий Бабаджан-Гафуровского района. 9 апреля основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, в Махале Сарбанд города Гулистон Сагдийской области сдал в эксплуатацию цех по переработке рыбы и ознакомился с процессом работы производственной линии. Производственный цех, который входит в число праздничных объектов в честь 35-летия государственной независимости, имеет возможность перерабатывать 1 тонну рыбы в день и в смену производить более 5000 коробок рыбных консервов. Цель создания в рамках указаний и поручений лидера нации для обеспечения силовых структур внутреннего рынка рыбными консервами. В нем в 2 смены обеспечены работой 50 местных жителей, большинство из которых составляют женщины и девушки. В настоящее время рабочие с использованием сырья и современных технологических линий перерабатывают и производят рыбные консервы в жестяных банках по 200 грамм. Объекты промышленной сферы на базе открытого акционерного общества Таминоти Мохи созданы обществом с ограниченной ответственностью корпорации Мохи и Тоджик в сотрудничестве с агентством по обеспечению специальным имуществом при правительстве Республики Таджикистан является устойчивым шагом
шагом на пути достижения важных стратегических целей ускоренной индустриализации и обеспечения продовольственной безопасности. Глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон, назвал данную инициативу важной в направлении удовлетворения потребностей населения в этих видах диетических продуктов и обеспечения силовых структур и поручил ответственным лицам уделять большое внимание качеству производимой продукции. Также было поручено наряду с увеличением объема производства рыбных консервов, созданием новых рабочих мест за счет женщин и девушек принять дополнительные меры для создания современных холодильных камер. В Сагдийской области имеются большие ресурсы и возможности для увеличения объемов переработки и производства этого вида диетических продуктов. Кроме Таджикского моря, на территории области одновременно осуществляют образцовую деятельность 5 рыбных хозяйств корпорации Мохи и Тоджик, которые имеют запасы различных видов рыбы. По словам ответственных лиц, большая часть продукции для переработки в этом цехе будет выловлена из Таджикского моря. Ежегодно сотрудники агентства по обеспечению специальным имуществом при правительстве Республики Таджикистан по согласованию с Комитетом по охране окружающей среды вылавливает из Таджикского моря от 100 до 150 тонн рыбы и резервирует ее в холодильных камерах для обеспечения потребностей силовых структур. Во дворе нового цеха лидеру нации, уважаемому Эмомали Рахмону, были представлены различные виды живой рыбы, продукции из рыбы и консервы из куриного мяса. В настоящее время в холодильных камерах открытого акционерного общества Таминот Мохи, агентства по обеспечению специальным имуществом при правительстве Республики Таджикистан, имеется необходимое количество замороженной рыбы, куриных консервов и других видов продукции для переработки и обеспечения спроса. В них работает 80 человек. Корпорация Мохи и Тоджик при поддержке правительства страны предусмотренных льгот ежегодно производит более 200 тонн рыбы за счет деятельности рыбоводческих хозяйств, существующих в городах районах области. В будущем планируют также построить еще 2 цеха по производству рыбных консервов в Вашском районе Сагдийской области, в районе Носир-Хусраф Хатлонской области с созданием более 45 рабочих мест. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Спасибо за внимание и до встречи.